Старайтесь, а то отшлепаете еще, не дай бог. Интересно, а что происходит, если выпить? Кристина уже готова, она тут уже без лифчика, короче, без трусов. Да, это ужасно. Друг другу делаете засос пылесосом на видном месте. Ребята, всем привет! Меня зовут Паша, как вы уже додумались, это канал Папа Янчика, и у нас шоу без слов. Поехали! Сегодня я, ребята, на молодежном стиле, я врываюсь вот в этот вот молодежный движ. Справа Ян, человек, который сидел на Арбате и давал каждому прохожему нарисовать на своем лице, теле любую татуху, которую им вздумается. За сколько продаешь место для татухи? 75 тысяч на шее можно набить ваш Инстаграм. Еще есть, так что пишите в комментариях, 6% налог накручиваю сверху. Это человек, который будет следить за правилами и, если что, вас наказывать. Старайтесь, а то отшлепаете еще, не дай бог. Слева, кстати, человек под названием Микадо. Можно узнать, почему Микадо и что это? Там долгая история, по факту армянский тортик, но так приелось. Ставьте какого-нибудь армянина. Армянский тортик. Михаила Гаустяна, например, в детстве. С тортиком в руках вот так. Да. Сейчас будет первый раунд. Я одеваю каждому вам по разу наушнички, включаю классный трек, и вы отгадываете одно слово по губам. То есть я одеваю тебе наушники, даю ему слово, и он тебе его губами произносит. И ты должен его угадать за минуту. Не угадываешь — наказываем. Если нарушаешь правила — наказываем. Она следит. Некоторым не нравится это слово, но у нас жестикуляция конкретная. Вот это вот. Кто первый будет? Либо выбираете первый, ты вытаскиваешь, да? На кам-3. Суефа, суефа. Я проиграл, я первый. Держи. Благодарю. Паша, переверни одну карточку. Спасибо Гоше, оператору. Выбирай одну карточку и не говори, что это. Там просто выбирай одну. Все, держи. На счет 3. Раз, два, три. Поехали. 3, погнали. Тусовка. Все, нарушение, наказание. Стоп, пауза. Все, нарушение. За что? Он сразу начал трындеть, я ему сказал, нельзя произносить. Ну ты попадал так в песни, если честно. Итак, дамы и господа, вы видите у меня что? Это Ну, молоко. внешне кажется кружки с молоком, но вы же понимаете, это же не просто так. Сейчас Дане Микадо предстоит выбрать одну из кружек. Смотрите, скажу сразу. Одна с сахаром, другая с солью, третья С просто. ослабительным. Был вариант, но мы тогда не сможем продолжить снимать наше шоу. Ян, выбери одну из них. Вот, я только хотел предложить. Я бы взял вот этого прям Посередине? Да. Погоди, а одна пить? я Можешь поделиться могу с другом? тоже? Да, можете. Раздели со мной наказание, друг. Вот она, братская любовь. На реакцию смотрим просто. Сладкая. Так, а у тебя что было? Сахаром? наверное? Да, у меня соль была, а ты до дна допил, блин. Интересно, а что происходит, если выпить молоко с Какая солью? гадость. Ничего? Нормально? Ну, ты знаешь. Соль окажется на дне. Втягивай одну из, что нам не говорим. Все, раз, два, три, поехали. Ахиллес. Илья. И. Ши, хы. Еще раз кыхнешь. Л. Б. Самое лучшее имя Богдан. Лох. Ла. Раш. Еще раз. Он же нарушил все правила. Ты уже 100 раз сказал кран, прошептал. Наушник. Наказание. Все же, да, придется его Погнали. выполнить. Я придумал даже сейчас это наказание. Мы тебе одеваем наручники, отжимаешься 10 раз, на тебя ложится Даня, и при этом тебе нужно еще каким-то образом добить этот стакан молока. Так, мы цепляем Даню в наручники. Вы Я. держим. Ставим молочко сюда. На позицию, Даня, прошу вас тоже. На счет 3. Раз, два, три. Трэш-шоу без слов. Ладно, Паш. Ладно, мы продолжаем. Раунд номер 2. Перед вами 3 коробочки. Вы по очереди выбираете рандомно одну из них. Там будет рука, нога или спина. Чья? Кристинина. И вам нужно будет нарисовать то, что я вам скажу, на той части тела, которая вам выпадет. Кристина уже готова, она тут уже без лифчика, без трусов, без Не ничего. боишься уйти с татуировкой отсюда? Нет. Кто выиграл, тот первый. Суефа. Я выбираю, Всё, да? давай, выбирай какую-то одну. Так, Даня, ну, уже нашей традиции, позволю тебе выбрать. Бенники, ели вареники. Открывай.
Нога. Нога. Вот, Ян, держи вот эти вот фломастеры. Пожалуйста, можно вашу ногу вот сюда. Итак, Ян, что тебе нужно будет нарисовать за минуту, и чтобы он отгадал? Сколько у него времени? Минута. Раз, два, три, поехали. Круг. Человек. Убийца. Не, пока еще далеко. Супергеройки есть там. Человек-муравей, человек кто-то, человек... Человек-бумеранг. Так, выбираем. Сидел кабан на стуле, считал свои козюли. Опять ничего не Раз, понимаю. 2, 3, 4, 5, будешь Как ты они это водить опять. Вот это. Отлично, мы этого очень долго ждали. Иди сюда А смотри. меня-то зачем Тебе стукнул? смотреть. Вот сейчас, погоди, для кадров стану Подожди, красиво. для кадра. Да, вот так вот. Музычку красиво подставишь? Раз, два, три. Ага, это человек. И он танцует или показывает, или держит что-то. Это бокс. Он бьет его в грудь. Удар солнечное сплетение. Да, это ужасно рисуешь. Я не понимаю. Это лошадь. Это кабан. Я не буду помогать. Это пусть робот, мучают. большой робот. Это вирусина, да? Это Что и ему близко не подмышки? то, что вы Подмышечные бои. Нюхать подмышки. Как? Сука! Как? Подожди, дай посмотреть. А как это получилось вообще? Чтобы нарисовать нюхание подмышек, он нарисовал 2 людей, 1 робота. Спасибо, Кристине, за спину. А мы переходим в третий раунд. В третьем раунде нам нужно будет уже показать сценку. То есть мы уже встаем и двигаемся. Я вам дам какую-то определенную ситуацию. А вы должны друг другу показать вот эту вот сценку, и другой должен угадать. Вы тут можете использовать слова, но не в лоб. Давай ты. Я услышал за кадром, что ничего не поможет, поэтому... Да, Ян, готовься угадывать. Сейчас тебе расскажу, что будет. Раз, два, три. Открываем автомобиль. Откроешь калитку, заходишь, садишься в машину. Пошла машина. Ты в киберпанке. Сдаешь на права. Рядом ходишь, но Ты у нет. нас первый. Первый раз сидишь за машиной. Первый раз держишь руль в руках. Опять не сразу, первый пошел бы. Действие руль. конкретно. Первый раз сел за руль. Отлично. Да, первый раз за рулем. Сейчас будет следующий участник, Ян. Отлично, хорошо. Я такого не хочу, конечно, себе не пожелаю, но ладно. Раз, два, три. Ты самолет. Быстро надеваешь парашют, прыжок с парашюта. Ага. И у тебя не открывается петель. как он показывает? Перекрестился. 10, 9, Прыжок с 8, парашюта. 7, Неудачный прыжок с парашюта. 5, 4, Головой вниз. 3, 2, 1, 0. Конец. Это было осознание того, что у меня не открылся. Не откроется. Ты Не летишь, откроется короче, с парашют. парашютом, но понимаешь, что он не откроется. Типа там дергаешь. Осознание того, что не откроется парашют. Да, во время Да, того, это было непросто, но падающий ты тоже был самолет. близко, в принципе. 7 слов. Наказание выполняют оба. Поехали. Вы сейчас друг другу делаете засос пылесосом на видном месте. Кто первый? Сколько надо это держать? Ну, очертания Ну, есть. Паш, давай. Очертания ты есть. судья. Давайте попробуем другую часть тела. Повернись. Ты что-нибудь чувствуешь? Да нет. Мне Не, нравится ну ты помассируй немного. Ну я вот и массив. Мне кажется, ни Да. один человек не Просто поймет. округление того, что... Ну ничего, С нами ребят, лесом сам сложно. факт того, что мы это сделали, уже засчитан. Это было наказание засос пылесоса. Итак, финальный раунд. Нам нужно будет сейчас, по минусу, который я включу, угадать трек и автора, исполнителя этого трека. Кто первый угадает, тот и победил. Сейчас у нас счет 2-1 в пользу Яна. Поехали. А ты думаешь, я знаю, как название? Погоди, стой. Я могу напеть только. Believer. MLG Dragons? Нет. Нет. Да, правильно. Все, Молодец, правильно. Даня. 2-2. 2-2. Как и договаривались, переходим к следующей песне. Кто-то говорил мне там, все, что дальше 2017 года, типа, Не, слушай, я такой не слушал никогда. там дуэт, там молодой и старый. Оба Молодой и популярные старый. очень. Я не старый. Вроде как еще. Сдаетесь? Да, сдаемся. Это уже оригинал. Мой цвет настроения черный. Фил. Эй, эй.
Осознание, да? Мой цвет настроения черный. Егор Крид и Филипп Киркоров. Филипп Киркоров. Давайте я вам включу, короче, еще одну песню, она с предыдущего выпуска, ну, чтобы надо понять, кто из вас все-таки выиграл. Давай. Раз, два, три, поехали. Русский исполнитель. Это бархатные тяги? Вы понимаете, сколько мы уже авторских прав нарушили просто? Давайте вот так тогда. Прям уже оригинал уже. Нет, Паш, мимо. тоже не по себе, мы не настолько Не, мы такой не старые, мы слушаем. же Давай так, включи пошлую Молли, любую песню. Кто первый угадает правильное название, мы назовем, ну, Давайте. типа, тот выиграет. Нет, Момент, переходим к трекам. Как там? Пошлая Молли. Младшая сестра. Нет. Нон-стоп. Ты угадал. Нон-стоп. Да. Нон-стоп, я Нон-стоп. победил. 3-2. Победитель определен. Можно расходиться. Что напоследок скажете? Там подписаться на канал, там, наверное, да? Да нет, Поставить просто, ребят, ракетку. ставьте лайки. Мы продвигаем эту крутую платформу и стараемся делать хоть что-то классное. Всем спасибо, что пришли, ребята. Это было офигенно. Вы крутые. Да, Пока-пока. Это прям только для вас. Я такой могу себе позволить. В разные стороны, пафосно. Все, пошли, короче.